Здравствуйте, мои подписчики и гости моего канала. Здравствуй, YouTube. Предлагаю вам сегодня приготовить котлеты с овощами в духовке. Для этого нам понадобится 500 грамм любого фарша, соль, чабрец, кумин. Все специи, конечно, добавляйте по своему вкусу. Одно яйцо, Черный молотый перец. Все хорошо перемешать. Рецепт очень простой. Из доступных продуктов готовится очень быстро и легко. Получается очень оригинально. Немного отобью фарш, чтобы котлеты получились более плотными. ставлю в сторону подготовим наши овощи лук одна луковица помидоры и кабачок лук нарезать кольцами кабачок также нарезать кольцами и помидор нарезать кольцами Котлеты я обваляла в муке. И теперь начинаем формировать. Вот таким образом, чередуя овощи и котлеты, заполняем нашу форму. Картошку я предварительно отварила до полуготовности. Положу в середину формы. Для соуса половина помидора. 200 грамм сметаны. Помидор я натерла на терке. Немного соли. Перца. Паста чесночная. Чесночная паста у меня домашняя, я ее делаю сама. Все хорошо перемешать, добавить стакан воды, кружка у меня на пол литра. Конечно, я все не вылью, я буду смотреть по количеству. Овощи не должны быть заполнены и плавать в соусе, совсем немножко так как овощи у нас отдадут много сока. Ставим в духовку, разогретую до 200 градусов, в среднем положении, режим вверх-вниз. Примерно час. За 20 минут до готовности я посыпаю сыром. Это примерно где-то 100 грамм любого сыра. И убираю опять минут на 10-20 в духовку. И наше блюдо готово. Смотрится очень оригинально на столе, аппетитно, сочное. Котлетки получаются очень воздушными, нежными. Обычные котлеты, обычные овощи, но в очень оригинальном исполнении. Получается очень вкусно. Вся семья у меня ест с удовольствием. Нам нравится очень это блюдо, так что очень вам советую приготовить. Это точно надо приготовить. Всем спасибо за просмотр и приятного аппетита. До новых встреч!